Всем привет, ребята! Смотрите, что мы нашли. Подними. Рома нашел, смотрите. Мы снимаем вторую часть уже. Рома, покажи свой пакет. Молодец. Рома, покажешь маме? Хорошо, оставь там. Газали. Подождите, я Газали тоже. Покажи Газали. Сниму его. Покажи Газалик. Покажи. А это кошечка, да? Вот. Газали счастье. Полные штаны. Здесь тут больше нету, да? Это наш пакет. Нет, головки не собираем вот отсюда. Вы что делаете? Все грибы испортили, да? Вот так. Давайте забирайте все ножки тоже сейчас. Умные нашлись. Надо же было. Вот Газали молодец. Сразу поставьте это все пакет. Зачем так? Идем. Даяна, где сейчас Даяну догоним? Даяна, идем туда, там нету, Даяна, грибочков. А, Даян? Даяна, тебя мама зовет, идем. Дашурка, идем. Ой. Упс. Идем. Мама. Вот тебя там мама зовет. Ой, Аллах. Чуть не упала. Покажите. Мы здесь еще нашли. Вот. Давайте я сейчас буду их собирать. Снизу не бери, аккуратно бери, Даяна. Поломай, корень оставь. Да, вот так, Маня. Ты видела, как Рома собирал? Только шляпки, остальное. Нет, Ну, только шляпки. он еще с корнями тоже. Вот еще, да. Корень оставляем, потихоньку поломай. Серединку. Вот так. А мы их жарить будем? Конечно. Будем. А вот еще. Ставим пакетик. Покажи, сколько Мы уже пакетов. только собрали. Смотри, какие маленькие вот здесь. Вот. Ну, здесь Давайте вот маленький. собирать, я буду Вот снимать след. есть еще. А там слизняк. Какая прелесть, да? Да. Молоденькие, сочные, красивые. Нужно его... Ой, смотрите. Слизняк. Передай на себя, да. Вот так ушел. Сейчас их надо почистить. Нам надо их помыть. очень. Очень. Ой, Да, он ты когда-нибудь поломал. делала грибы? Рома, иди Нет. Я не знаю. Они там целую кучу нашли, да? Вот там слизняк. Где? Вот это? Рома, смотри, сколько мы нашли. Рома, посмотри, какие Рома нашел. Покажи, Рома. Покажи, да, вот так. Какая пакет покажи, Целый Рома, свой букетик. пакет покажи. Покажите пакет. Я ничего не вижу. Какая прелесть. Вот, Даяна, смотри, у него уже полпакета. Смотри, Даян, какой Рамазан собирал, я тебе покажу, сейчас смотри. Я Смотри, видела. Даяна, смотри. Это какая не, прелесть. это не мы видели. Другие грибы мы видели. Рома, вот это Опять собирай. слизняк. Ничего, Да, я оставь себе. соберу, да. Все. Вы собираете? Да, я Покажу, нет. Еще посмотрите, только ногами не топтать. Еще посмотрите. Валик, где твой пакет? Где твои грибы, а? Иду. Покажи, Даяна, пакет. Вот. Да, целый пакет. Даяна, сейчас упадешь. Какой старый пень. Идем. Нет, идем туда, Даяна. Оттуда мы только что пришли. Даяна, это кто? Газали! Сейчас потеряешься. Иди сюда. Уже сил нет у тебя искать. Азана? Газали, то есть, идем. Идем, Даяна. Ой. Смотрите, какая красота.
Вот, это лес. Смотрите, еще солнышко светит. Вот так. Кто хочет посмотреть первую часть, как мы собирали грибы, ссылочка в описании. Нажимайте и переходите, смотрите. Не забудьте поставить Лайки. Вот там очень большие деревья. А вы не идите за мной. и идем. Даяна. Даяна, идем. Бегом, бегом, идем. Азали, ты нашел? Подождите, будем. Дайте дорогу. Покажи. Целый Да, ну круг. убери пакет, ничего не видно. А, все. Смотрите, какая Да. да. Вот там снег. Ты что оставляешь? Какая прелесть. Давайте, я соберу, да, я оставлю снежников боится, я буду собирать, подожди. Собирай, наверное. Чтобы... Не. Ну, В следующий раз будем ходить за хозяйкой. Смотри, Розали, какие красивые ношу. Ой, какая прелесть. а говорили, что Смотрите, Азали ничего не только не нашел. ломайте их. Ой, Пакетик ой. аккуратно. О, Даяна, у нас уже почти полный. Идем. Какая прелесть. Идемте дальше, посмотрим. Давай, Даяна, сделаем круг за Азаликом. Посмотрим. Где он сейчас? Вот там. Идем. Там где пеньки? Давай посмотрим. Давай. Как тебе? Даяна, нравится эти грибы собирать? Осторожно. Здесь у нас белочки тоже есть, Даяна. Да, он убежал. Белочки, белочки, где наши белочки? А, мой пакет порвался. А у меня больше пакета нету. Ну, у меня еще запасные. Идем тогда. Лазали? Смотри, Лазали еще что-нибудь нашел там. Фокусируется. Вот. Где-то Лазали. Вот так. Идем, Даяночка. Не туда, Даяна. Там, видишь, все деревья на полу. Оттуда не пройдешь. О, у меня что тут на ногах? Идем, Даяна. Идем, Даяна, туда. Есть? Нету. А что там? Ничего нет. Там жук. Там под ним еще один жук. Вижу, вижу. А, нет, тут не жук. Это Давайте же на мы- место поставим. Да, давай. Может, это его- Зачем ты его дом разрушила? Даяна, идем. А, там дырочка. Рома, идем. Даяна сейчас ушла с мамой грибы собирать, а я сейчас буду с Ромой. Вот такие большие деревья тут. Подожди, Рома, не ломай. Давай, Наталья, выступай. Ты на сцене. Сейчас упадешь. Вот, я же говорила. Здесь очень красиво. Вот там Даяна идет. Вот там где-то. Даяна! Смотри, не потеряйся! Даяна! Ушла. Ой! Вы слышали Даяну? Иду! Хорошо. Снимай. А откуда тут выход найти?
А, вот нашла. А где Даяна? Там. Идем, Рома. Идем, Роман Сергеевич. Ну, скажи обратно. Что ты сказал, Рома? Где я не вижу? Я не вижу, Даяна, где? Салаты ядовит. Вот, молодец. Давай собираем. О, вот красотища. Вкусный у нас будет ужин, да, Даяна? Ну да. Грибочки, грибочки. Вау. Давай. Еще нашли. Идем там, я пинах. Идем, идем. Ой. Если получится смонтировать, мы сегодня выложим это видео. Это Моя палочка упала. Заберу свою палку. Так, пройдемся. А далее не ломай. Пальмочка. Идем. Смотри, там еще. Вот. Вот этот уже упали листья тут. А далее смотри, это что? Шалаш. Что? Шалаш. Кто-то сделал. А далее идем очень назад. Тут нельзя выйти, идем. У меня тоже уже ноги болят. Даяна, смотри, сколько тут листиков. Смотри. Я сейчас соберу маленько. Вот. Сейчас я вам верну, соберу листики. Что это? Ребята, я дерево сломала. Угу, молодец. Вот какие у нее корни. Ставь обратно. Собираем листики. Вот такие. Идем, Даяна, там. Вот так. Даяна, давай соберем листики. Они сухие, не мокрые. Вот я собрала. Немножко. Азалия, ты кого ищешь? Ты что тут ищешь? Идем тогда искать. Идет она сейчас, подождите. Сзади осталась она. Такие тоже соберем. О, это как крапива. Сказали? Идем. Это ветер просто. Да, это ветер, тут ничего нету. Это не мое. Цепился в меня. Азали, идем. Азали. Пойдем. Пойдем. Азали, смотри, что я вижу.
Смотри. Смотрите, что Газаля обнаружила. Смотри, Газаля, что я нашла. Какое красивое дерево. Прям золотая осень. И туда есть вход, и туда есть вход. Вот такое у нас золотое дерево. А вот зеленые. Сейчас идет, сейчас идет. Не волнуйтесь, идет, идет. Куда идешь, Газаля? Вот туда есть вход. И вот туда. Газаля! Наши грибочки. У нас здесь где-то должна быть еще река. Дана, что ты там нашла? Вот такая. Вот. Большое дерево. Сейчас идем домой. Видишь, Рома? Видишь, Ром, там домик. Вот белый-белый домик. И вот здесь река. Высохла уже. Идемте. Вот домик. Сейчас вам покажу. Вот. И идем туда. Рома, идем. Рома, давай сейчас пойдем сюда. Давай спускайся. Нет, сюда. Здесь есть? Идем, Рома. Там выхода нету, идем. Нету там выхода, идем. Идем, Рома. Тут мы тут. Цепилась. Идем, Рома, кого ждешь? Мы налево повернули. Газаля! Идем! Выйдите на дорогу! Налево. Налево! Где дорога? Вон, здесь мы. Рома, помаши, что-нибудь сделай. Рома, давай. Газаля! Увидел нас? Рома, видишь ты его? Видишь? Мы здесь. Ау. Сейчас придем. А где мы? Вон. Рома, смотри, там большой канал. Я найду здесь. Давай. Здесь мы здесь, вот, Газаля. Видишь меня, Газаля? Вот, идем. Сейчас выйдите на дорогу.
Не знаю. Назаля, идем. Сухо там, воды нету. Туда идем. Домой. Домой идем. Мы домой. Сейчас налево и домой. Ага. Даяна идет впереди всех. Сейчас быстро Даяну догоним. Рома, идем быстрее, давай впереди всех. Ай, устали как. Рома, как тебе прогулочка? Как тебе прогулочка? Рома, лучше иди в лес работать дворником. Будешь подметать. Рома, еще раз делай так. Не видно. Не так красиво, как первый раз было. Вот по ту сторону еще лес есть. Листопад, да, Рома идет. Здесь машины тоже ходят. Где наши? Вон там сзади. Рома. Идем быстрее, быстрее. Сколько тут листьев. Да, Рома, красота какая. Да, смотри сюда. Посмотрите, какую кучу можно собрать. И я сейчас сделаю. Ромочка, идем. Рома, забери, пожалуйста, пакет, я сейчас листья соберу. Давай. Вот так. Давай, Лазали. Ого, смотрите, какая там дорка. Сыпальничек. Давайте Лазали засыпаем лепесточками. Все, идем. Лазали, покажи свои грибочки. Все мои. Какие большие. Ой, это что было? Возьми, пожалуйста. Подожди, я сейчас это соберу. Дай. Возьми, пожалуйста. Я Смотрите, куда Даяна ушла. Рома, подожди, я сейчас Даяну сфоткаю там.